отказались подбрасывать хворост в костер после заявлений Филарита. Русская православная церковь, разумеется, готова к диалогу с Украинской православной церковью Киевского патриархата, УПЦКП, сказал РБК пресс-секретарь патриарха Кирилла Александр Волков. Так он прокомментировал заявление патриарха Украинской православной церкви, УПЦ, Филарита об отказе вернуться в состав Московского патриархата. Мы не готовы оценивать заявление патриарха Филарита на пресс-конференции. Было его обращение, была соответствующая реакция архиерейского собора. «Пока нам больше нечего добавить», — пояснил пресс-секретарь. Ранее в разговоре с РИА Новости, заместитель председателя отдела внешних церковных связей Московского патриархата протоиерей Николай Балашов заявил, что в РПЦ не будут подбрасывать хворост в этот костер. На пресс-конференции в Киеве Филарит пояснил, что УПЦ не будет возвращаться в состав РПЦ из-за того, что «у нас есть свое государство». Также бывший епископ РПЦ заявил, что его не беспокоит то, что в 1997 году он был подвергнут анафеме. «Снимут или не снимут, я ее не признаю, потому что она наложена незаконно. Потому для меня анафемы не существует», — сказал он. На архиерейском соборе, где собираются высшие священнослужители РПЦ, 30 ноября было оглашено письмо патриарха Киевского Филарита, в котором он предложил восстановить евхаристическое и молитвенное общение между прихожанами УПЦКП и РПЦ. Собор с удовлетворением воспринимает обращение, как шаг к преодолению раскола, говорилось в сообщении РПЦ. В церкви заявляли, что, после горестных 25 лет раздоров, насилия, появилась возможность встать на путь восстановления единства. Также Филарит в письме заявил, что он просит прощения во всем, чем согрешил, словом, делом и всеми моими чувствами, и также от сердца искренне прощаю всем. В Киевском патриархате заявили, что в письме шла речь о диалоге с РПЦ, о признании автокефалии Украинской церкви. Ни о каком покаянии перед РПЦ или тем более возвращении в ее состав не может быть и речи, заявил пресс-секретарь УПЦКП Евстратий. Как следовало из опубликованного позже документа, в письме Филарит в том числе обратился с призывом принять надлежащие решения, благодаря которым будет положен конец существующему противостоянию. Будущий патриарх Киевский Михаил Денисенко был пострижен в монашество с именем Филарит. В 1950 году он был рукоположен в иеродиаконы патриархом Алексием I. После этого служил инспектором Саратовской, а позже Киевской духовной семинарии. Потом его возвели в сан архимандрита и назначили ректором Киевской духовной семинарии. В 1990 году после смерти патриарха Пимена он был назначен местоблюстителем патриаршего престола. Однако Филарит проиграл выборы патриарху Алексию II и получил сан митрополита Киевского и всея Украины. В 1991-1992 годах на Украине произошел раскол, в результате которого образовались две церкви: Украинская православная церковь Московского патриархата, УПЦ-МП, она осталась в ведении РПЦ, и Украинская православная церковь Киевского патриархата, УПЦКП, ее возглавил Филарит. За это в 1992 году он был лишен сана митрополита Киевского и всея Украины, а в 1997 году подвергнут анафеме. В 1995 году он, согласно решению УПЦКП, был избран патриархом Киевским и всея Руси и Украины.